Знаете, что Бог желает просто использовать нас? Помните, Петр, он сказал, что «Ибо вы царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, чтобы возвещать, другими словами, провозглашать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет». То есть у нас есть призвание провозглашать Божье совершенство. Вот что такое Евангелие Иисуса Христа? Очень часто мы ограничиваем Евангелие Иисуса Христа, просто подходя, Бог любит тебя. Там, знаете, это одна из граней, это не все. Вообще-то Евангелие – это провозглашать все совершенство Бога. Все. Всю полноту Христа просто рассказать людям. Не только, что Он любит, что Он исцеляет, что Он освобождает, что Он благословляет, что Он спасает. То есть это все полнота. То есть совершенство призвавшего. И мы не сможем провозгласить этому миру совершенство, если мы сами не будем знать совершенство Бога. И Бог желает использовать нас. Но, друзья, прежде чем Бог будет изменять мир через тебя, позволь Ему изменить мир внутри тебя. Это очень важно, друзья. Прежде чем Бог будет использовать тебя, изменяя этот мир, вначале мы должны позволить Ему изменить мир внутри нас. И вот это реальность. И знаете, что я увидел в нашей повседневной христианской жизни? Есть два фактора или две реальности, которую мы, как христиане, мы проходим в нашей жизни. И первая реальность – это знание библейских истин. Вторая реальность – это отождествление с этими истинами. Первая реальность – это знание библейских истин. И большинство людей в церкви, они знают, они ходячая энциклопедия, они ходячее писание. Ты скажешь им слово, два слова в ответ, Божьего слова. Ты скажешь им местописание, они просто ходят с писанием. Но суть вообще-то христианства не ходить как Писание, а быть Писанием. Твоя жизнь должна отражать Христа, живое Слово. Отождествиться с этим Писанием. Толку ты, что ты мне говоришь, как правильные слова. Если в твоей жизни или в моей жизни этого нет, это не имеет силы, это пустота. Ты просто в начальном стадии застрял. Знание библейских истин. Знание библейских истин. Это первая реальность. И мы все проходим эту реальность. Но вторая реальность – это отождествление с библейскими истинами. Вы понимаете? И Бог хочет, чтобы мы прыгнули во вторую реальность с вами. Чтобы мы жили этой реальностью. Например, 1 Иоанна 3 глава 1 стих. Начальная стадия или первая ступень в христианском хождении. И там написано так: «Смотрите, какую любовь имеет к нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими». И я думаю, что вы понимаете, есть большая разница между тем, когда мы называемся детьми Божьими и когда мы ими являемся. Вы понимаете? Есть большая разница, когда ты называешься. Это знание библейских истин. Ты знаешь, что ты Сын Божий? Да, я знаю, что... Это как, знаете, все время себе напоминать. Бейджик такой носить. Так, кто я сегодня? Я Сын Божий. Я Сын Божий. Я молюсь, как Сын Божий. Ты вышел... Понедельник, вторник, ты забываешь, что ты Сын Божий. Ты живешь, как все сыновья этого мира. А потом, стоп, что-то не так. Кто я? Я Сын Божий. И вдруг ты включаешься, ты Сын Божий. Это уровень знания, друзья. Это уровень знания. Мы забываем, мы не живем сущностью Христа, мы живем просто библейскими знаниями, кем мы являемся. Вы понимаете? Когда Иисус в пустыне, Ему не нужно было доказывать, Иисус жил, Он не просто назывался Сыном Божьим, Ему не нужно было доказывать дьяволу, что Он Сын Божий, Он жил сущностью Сына Божьего. И когда дьявол пришел и сказал, докажи, что ты Божий Сын. Ему не нужно было доказывать, Ему не нужно никого удивлять, Он был Сыном Божьим. Вы понимаете?
Это то, к чему Бог хочет привести нас. Чтобы мы не просто там помнили, я Сын Божий, чтобы мы помнили, я праведность Божья, я благословен, я такой благословенный. На самом деле Бог хочет, чтобы это стало нашей сущностью, чтобы мы не жили просто напоминаниями. Это касается всех истин. Помните, это касается истины прощения. То есть мы знаем, все знают, когда дело касается, ты начинаешь учить о прощении, знаете, что я заметил? Когда ты начинаешь учить о прощении, все говорят, да мы все знаем, прощать надо. Но когда ты начинаешь говорить, Дух Святой начинает производить, поднимать что-то, потом говорит, друзья, кому нужно кого-то что-то простить, поднимите руки. Больше половины церкви поднимает руки. Так вы же все знаете о прощении. Одно дело знать, другое дело жить прощением все время. Точно так же, как и в исцелении. Вы знаете, что Богу все возможно? Конечно. Вы знаете, что ранами Иисуса мы исцелены? Конечно. Кто нуждается в исцелении? Лес рук. Опс! Что это? Мы живем на уровне знания. Вы знаете, Бенни Хинн сказал такую вещь. Я так задумал, себе записал. Он говорит, когда Иисус становится большей реальностью в вашей жизни, чем ваша болезнь, тогда происходит ваше исцеление. Когда Иисус становится большей реальностью в вашей жизни, чем ваша болезнь, тогда приходит исцеление. Это можно перефразировать на любую тему. Когда Иисус становится больше, чем ваша проблема финансовая, там, квартирный вопрос или еще какая-то, если Иисус становится больше, чем ваша проблема, тогда приходит прорыв, прогресс, ответ. И это касается всех аспектов истины о Боге. Помните, да, мы говорили последнее, что мы цари, Писание говорит, что мы цари и священники. Это истина. И когда мы принимаем эту истину, то, во-первых, мы вначале что делаем? Мы напоминаем себе, что мы цари и священники. Но Отец желает, чтобы это стало нашей сущностью. Чтобы это стало нашей жизнью, ежедневно приносить Богу жертвы. Мы говорили, какие жертвы. Чтобы это стало нашей жизнью, наше священство. Знаете, есть два вида христианства. Есть жалкое христианство, и есть славное христианство. Есть жалкое христианство, и есть славное христианство. Жалкое христианство – это когда мы всегда смотрим на свое несовершенство и свои грехи. Жалкое христианство – это когда мы всегда смотрим на то, что мы несовершенны. Знаете, я не раз сам себя осуждал и жил в таком христианстве. Потому что кто-то приходит и говорит, кто-то внутри тебя приходит, ты недостаточно молишься, ты недостаточно читаешь Библию, ты недостаточно посвящен Богу. Друзья, тут есть кто достаточно молится? Кто достаточно посвящен? Кто достаточно читает Библию? Вы знаете, в чем секрет? Вы никогда не будете достаточно молиться. Даже если вы по 5 часов будете молиться, говорю, слушай, извини, 5 часов я молюсь, но еще 18 часов же. Еще же остается 18 часов. Я недостаточно молюсь. Я в сутки только 5 часов молюсь. Вы понимаете, да? Вы всегда будете чувствовать, и когда вы будете смотреть, и кто-то будет вам внутри говорить, внутри, я не говорю о том, что, знаете, что вам не нужно вообще читать и молиться. Не об этом речь. Вы понимаете, да? Это внутреннее состояние жалкого христианства, когда ты всегда смотришь
на свое несовершенство, на свои слабости и на свои грехи. Ты будешь находиться в сфере жалкого христианства. И это не то христианство, ради которого Христос пришел в этот мир. Он пришел ради славного христианства. Славное христианство – это когда мы смотрим на Иисуса Христа. Не на себя, а на Христа. Он моя праведность, Он мое посвящение, Он моя молитва, Он все во всем. И Он желает, чтобы мы жили славной жизнью, а не жалкой. Я не знаю, как можно еще интерпретировать это место Писания, когда Иисус в Евангелии Иоанна, 10 глава, 10 стих сказал: «Вор пришел, чтобы украсть, убить и погубить». Иисус говорит: «А я пришел, чтобы имели жизнь, и имели ее с избытком». Вау! Не просто жили, но чтобы вы насыщались жизнью, и чтобы у вас был избыток делиться этой жизнью с другими. И это славное христианство. И Царство Божье – это сущность и полнота самого Бога. Это территория, где проявлена эта сущность и полнота. Вот что такое Царство. Давайте откроем Матфея 6 главу. Знаете, что большинство людей в церкви, они томятся и тратят все свои усилия, как бы дотянуть, дожить до Царства Божьего, подразумевая, что Царство Божье наступит тогда, когда им закроют глаза и вынесут вперед ногами. И ты думаешь, ну все, нам бы дотянуть 70, при лучшей крепости 80 лет, и наконец-то мы войдем в Царство. Вы знаете, удивительно, что большинство людей в церкви живут так, думают так. Нам бы до Царства дотянуть, доковылять как-нибудь, через искушение, через вот эти болезни, через все, прорваться через нищету, просто как-нибудь дожить, дотянуть до Царства, чтобы не упасть, чтобы в ад не попасть, не согрешить где-то там. И мы живем с ментальностью вот доходяг. Вот просто как бы дойти до этого Царства, как бы дожить до этого Царства. Но суть вообще-то, для чего Иисус пришел, Он говорит: ребята, вам не нужно доживать, вам нужно притянуть это Царство в вашу жизнь, вам нужно жить и насыщаться этим Царством сейчас, наслаждаться жизнью Царства сейчас. И Он говорит: послушайте, люди, когда они молитву «Отче наш», вы знаете, многие люди в церквях читают молитву «Отче наш», православные, греко-католики, римо-католики, протестанты, верующие, неверующие, все знают в большинстве молитву «Отче наш». Но когда ты посмотришь, как они живут, зачем вам эта молитва нужна? Вы вообще-то понимаете, что там Иисус, о чем Иисус молится? Что Иисус, какой пример показал вообще-то? Он говорит: ребята, Он вообще не, эта молитва вообще не относится, люди молятся, но никто не общается с Богом. И смотрите, Матфея 6 глава. Я хочу, чтобы мы еще раз прочитали и напомнили себе. Помните, да, ученики пришли и сказали: научи нас молиться. Иисус сказал: молитесь же так: Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое. Дальше. Да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя. И где? На земле. Точно так, как оно на небе. Вы понимаете, что вообще-то первое, о чем вообще-то говорит Иисус, говорит: не молитесь о хлебе насущном, это второе, это третье, об искушении дьявола. Это, друзья, поймите, если вы будете просить, во-первых, чтобы Его Царство пришло,
то все остальное, по идее, должно прийти вместе с ним. Хлеб насущный от лукавого, потому что там, где Иисус царь, дьявол не имеет никакой власти. И он говорит о том, чтобы мы молились, чтобы, во-первых, пришло Царство Божье. Куда оно пришло? Не мы к нему дошли, а оно пришло к нам. Вы понимаете? Это две большие разницы. В основном сегодня верующие живут, как бы дойти до этого царства. А Иисус говорит, вы неправильно думаете. Молитесь о том, чтобы царство, оно пришло в вашу жизнь. Чтобы вы жили в этом царстве. Чтобы вы действовали в этом царстве. Вы понимаете? Чтобы воля этого царства, которое на небесах, она была полностью исполнена здесь на земле. Вы понимаете? Это славное христианство. Это славное христианство. Царство Божье – это полнота Христа в нас. Это полнота Иисуса Христа в нас. Колоссянам 2 глава. Смотрите, что говорит апостол Павел. Он говорит очень четкие вещи, которые мы должны понимать также. Что желание Бога, чтобы мы жили в этой полноте Его Царства. В полноте Его Царства. И это, друзья, я понимаю, что сегодня мы в большинстве живем на уровне, на первом уровне согласия с истиной, знания библейских истин. Но Бог желает погрузить нас, чтобы это стало нашим тождеством, чтобы мы жили этой полнотой. Это должно прийти откровение, погружение в Отца, Сына и Духа Святого. Колоссянам 2 глава, здесь написано 9-10 стих. «Ибо в Нем, в Иисусе Христе, обитает вся полнота божества телесно». Вау! Вся полнота божества, Бога Отца, Бога Сына и Бога Духа Святого. Вся полнота Бога была помещена во Христа. Если вы хотите узнать, кто такой Бог Отец, посмотрите на Иисуса. Если вы хотите узнать, кто такой Бог Сын, посмотрите на Иисуса. Если вы хотите узнать, кто такой Бог Дух Святой, посмотрите на Иисуса. Вся божественная полнота Троицы в Нем. А следующее вообще вынос мозга стих. И эта полнота где? И эта полнота в нас. Так ведь там написано? И вы не просто будете, не просто достигнете. Вы понимаете? Вы уже имеете всю полноту Бога Отца, Бога Сына и Бога Духа Святого. И эта полнота внутри вас. И я понимаю, друзья, я сам такой. Я тоже сейчас на уровне знания. Но я хочу, чтобы эта полнота была проявлена. И когда я начинаю размышлять над этим и погружаться в откровение, тогда это захватывает меня, и все больше и больше эта полнота наполняет меня. И это становится моим тождеством. Если вы будете просто знать и цитировать Писание, вы никогда не станете тождественны с полнотой. Но когда вы будете погружаться, размышлять над этим, думать и действовать относительно того, что говорит Писание, вы больше и больше будете погружаться в реальность Царства Божьего. И поймите, когда мы говорим о полноте, потому что я знаю, что многие люди говорят, полнота – это вот исцеление. Не цепляйтесь за исцеление и освобождение, это только грань Царства. Кто-то за процветание, преуспевание. Мы видим в теле Иисуса Христа такие волнения. Кто-то двигается в этом и говорит, это все, у меня такие чудеса, у меня исцеление, освобождение. Класс, здорово, но это еще не полнота.
Кто-то говорит, мы будем процветать и преуспевать, наша церковь будет самая процветающая и преуспевающая. Мы говорим о процветании, мы вообще такие проекты делаем и так далее. У нас свой христианский церковный банк открылся. И пастор-учредитель этого банка. И это вроде бы как хорошо, но это не вся полнота. Кто-то говорит, мы пойдем в политику, мы пойдем в спорт, мы пойдем в социальные какие-то сферы и будем там двигать вот это царство. Друзья, это только грань, но все вместе это будет полнота. Вы понимаете? Это будет полнота. И нам нужно все эти сферы. И все эти сферы. Поэтому давайте не будем ограничивать нашего Бога и Царя Иисуса Христа. Друзья, заканчивая, я хотел бы вам сказать одну вещь. Знаете, кто приносит это царство? Это был вопрос. Кто приносит это царство? Реальность царства внутри вас, реальность царства через вас. Есть только одна личность Троицы, которая это приносит. Молодцы. Это Дух Святой. Я хочу вам просто сделать акцент, потому что я до недавнего времени думал не так, как думаю сейчас. Я серьезно говорю, я более 20 лет верующий, 22, по-моему, да? 22 года верующих. И я скажу вам, где-то полгода назад, может быть, меньше даже, меня пробило, меня действительно осенило, потому что я разделял одни очень важные вещи. И вы представляете, как можно жить так? Более 20 лет. Римлянам 14 глава. И мы знаем все это местописание. Мы даже песни поем. Праведность, мир, радость в Духе Святом. Праведность, мир, радость в Духе Святом. Это Божье Царство. Разве ты не хочешь быть в этом Царстве? Я не певец. Видите, вы сразу смеетесь. И я, главное, не ранен от этого. Значит, наверное, есть исцеленный человек уже. Римлянам, 14 глава, 17 стих. «Ибо Царство Божье не пища, не питье, но праведность и мир, и радость во Святом Духе». И знаете, что я отделял? Я отделял, что радость, она во Святом Духе. То есть, что Царство Божие – это праведность, мир, а вот радость, вот в Духе Святом, радость – это только в Духе Святом. Я просто, вы понимаете мне, о чем говорю? Что если вот Дух Святой, то это радость. Если Духа Святого нету, значит радости нету. То есть вот как бы вот так вот, извините, вот так вот думал, что вот в Духе Святом может быть только радость. Друзья, но на самом деле здесь буквально означает, что там, где есть присутствие Духа Святого, там есть Царство Божье. Там, где Духа Святого нет, там нету ни праведности, ни мира и ни радости. Только в Духе Святом вы можете чувствовать себя праведным. Только в Духе Святом вы будете чувствовать и иметь мир. Только в Духе Святом вы можете переживать радость. Поэтому так важно. Если мы хотим, чтобы Царство Божье пребывало в нас, чтобы Царство Божье проявлялось через нас, нам нужна личность Духа Святого. Нам нужно иметь общение с Духом Святым. Нам нужно знать Духа Святого. Друзья, нам нужно уделять время, чтобы знать Дух Святой. Мы можем просто прийти домой. Это как просто, як пропозиция. Как предложение, говорю вам. Закройте за собой дверь. Поговорите с Отцом. Поговорите с Сыном. Спросите у Духа Святого. Спросите, знаете ли вы Его? Поговорите с Ним, насколько вы Его знаете. Я имею в виду Дух Святой.
Достаточно ли вы знаете Дух Святой? Достаточно ли вы знаете голос Духа Святого? Сколько времени вы проводите с Духом Святым? Я не говорю о молитве просто, где наше молитвенное время, где мы молимся Отцу, Сыну, Духу Святому, где мы общаемся, где мы просим, чтобы благословить, ходатайствуем, а просто побыть в Духе Святом. Друзья, ведь Сын на небесах, Отец на небесах, Дух Святой, Он с вами. И не просто с вами, Он внутри вас. Вы же знаете, Луки 17 глава, 21 стих, написано, что Царство Божье, оно не приходит внешним каким-то образом. Иисус сказал, Царство Божье уже есть внутри вас. Кто приносит это Царство? Это Дух Святой. Вы родились от Духа Святого. Это значит праведность, мир и радость внутри вас. Кто принес эту праведность? Кто принес этот мир? Кто принес радость? Это Дух Святой. Он носитель Божьего Царства. Он производит атмосферу Божьего Царства. Вы понимаете? Насколько важно нам сотрудничество с Духом Святым. Насколько нам важно, чтобы Царство Божье было проявлено, когда мы приглашаем Дух Святой, мы приглашаем атмосферу Царства. Туда, куда приходит Дух Святой, приходит атмосфера Царства. Там, где нет Духа Святого, нет атмосферы Царства. Вы понимаете, насколько мы знаем Дух Святой? Давайте уделим время для того, чтобы изучать Его, быть с Ним, просто говорить с Ним, разговаривать с Ним. В 20 веке одна личность, Кэтрин Кульман, она открыла по-новому реальность Духа Святого. И вы знаете, что люди на ее служениях получали исцеление. Она не была суперпроповедником, она не была суперучителем, но тысячи, десятки и сотни тысяч стремились попасть на ее служение. Вы понимаете? Почитайте ее историю. Женщина, которая потерпела тоже определенные вещи в своей жизни, трагедии пережила в своей жизни. Но она посвятила себя Иисусу Христу и Духу Святому. И Дух Святой просто был на ее служениях. Она не молилась особо за людей с возложением рук. Просто когда она поклонялась, прославляла и говорила какие-то слова, Дух Святой наполнял атмосферу так, что люди получали исцеление от смертельных заболеваний. И это было тысячи, десятки тысяч людей. Люди, очевидцы, которые с ее командой, они говорили, когда Кэтрин была в своей комнате и закрывалась, такое впечатление, что она с кем-то разговаривала. Мы слышали, как она говорит, с кем-то общается, она задает вопросы, получает от кого-то ответы, разговаривает. Но мы знаем, что она одна в комнате, и она часами разговаривала. Часами разговаривала с этой личностью, невидимой личностью, третьей личностью Божества, Духом Святым. Для нее он был реальным. И поэтому, когда она выходила служить, он был верен. Он служил вместе с ней и через нее. Поэтому, друзья, реальность Царства приходит двумя путями в нашей жизни. Трансформация нашей жизни и проявление Царства приходит, во-первых, через Божье присутствие, через присутствие Духа Святого. Взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ от славы в славу. Трансформация нашей жизни происходит двумя путями. Это через Божье присутствие, через взаимоотношения с Духом Святым. И второе, через послушание Слову Божьему и посвящение себя Слову Божьему, обновляя свой разум через Слово Божье. Две вещи, друзья, которые мы должны взять на вооружение. Иметь взаимоотношения с Духом Святым, сделать эти отношения реальными.
И я скажу вам, если мы сделаем это, если мы посвятим себя время, то, что говорила Лариса сегодня, отдайте Ему время, время ожидания, время, когда ты просто садишься перед Ним и говоришь: Дух Святой, приди. И ты ожидаешь. Тебе не нужно даже много говорить. Ты просто ожидаешь Его. Потом ты можешь чувствовать побуждение внутри, задавать какие-то вопросы, получать даже ответы. Даже если ты не будешь получать ответы, ты учишься слушать Его, ты учишься давать Ему место в твоей жизни. Ты просто узнаешь, ты спрашиваешь, ты обращаешься к Нему, ты приглашаешь Его, когда читаешь Писание: пожалуйста, Дух Святой, открой мне это Писание, говори со мной. Нам нужно иметь вот эту близость, не просто формальные отношения, но нам иметь нужно близость, нам нужно знать эту личность, которая приносит царство. И эта личность уже внутри нас. И она желает, чтобы это царство поднялось внутри нас, чтобы мы узнали совершенство призвавшего в нас, полнота Христа, чтобы была познана нами. И тогда мы можем возвещать совершенство этому миру. Вы понимаете? И являть совершенство этому миру. Давайте встанем на наши ноги. Друзья, давайте прыгнем в эту тему. Узнать Дух Святой. Я не знаю, как вы, я Его не знаю. Так как я хотел бы знать Дух Святой, я Его не знаю. Я Его не знаю. Давайте проводить время с Ним. Давайте остановим время в нашей жизни для Него. Отделим время для Него. Пусть Господь благословит нас в этом путешествии. Пусть Господь благословит нас в этом путешествии. Аминь. И поймите, Дух Святой, Его самая любимая книга. Какая, Сереж? Самая любимая книга Духа Святого. Библия. Поэтому, друзья, самая любимая книга Духа Святого – это Библия. Полюбите Библию. Полюбите Писание. Он не будет говорить против этого Писания, вразрез этого Писания. Он поведет вас в это Писание. Он откроет вам это Писание. Аллилуйя. Так, как вы никогда не знали. Так, как вы никогда не знали это. Он откроет, потому что это личность Христа. Слово, которое стало плотью. Господь, спасибо Тебе за это время. Господь, спасибо Тебе. И я прошу Тебя, Господь, поведи нас в это увлекательное путешествие. Познание личности Духа Святого. Господь, приведи нас в это место тишины, покоя, где бы мы могли погрузиться в Твое присутствие. Мы хотим, чтобы полнота Христа, полнота Твоего Царства, она не только наполнила нас, но чтобы эта полнота была видна в этом мире. Мы хотим провозгласить Твое совершенство, Иисус. Мы хотим провозгласить Твое совершенство, Отец. Твое совершенство, Дух Святой. Мы хотим провозгласить. Господь, мы хотим познать это совершенство внутри нас. Благослови, Господь, каждого из нас. Благослови Твоих сыновей и дочерей. Благослови Твоих детей, Господь, на этом месте. Дай нам познать Тебя больше. Дух Святой, приди снова и снова в нашей жизни. Господь, мы хотим посвятить Тебе время. Мы хотим посвятить Тебе время. Друзья, сделайте главным приоритетом в вашей жизни быть с Богом. Сделайте это важным. Все, что вы посчитаете важным, тому вы и отделите время. Все, что вы посчитаете важным в вашей жизни, на то вы найдете время. Сделайте это приоритетом важным. Иметь отношение с Духом Святым. Иметь отношение с Богом.
И вы увидите, как все будет меняться в вашей жизни. Ваши финансы будут меняться, ваше здоровье, стиль жизни будет меняться. Все в нашей жизни будет меняться. Пусть Бог благословит вас. Пусть Бог благословит вас. Аминь. А я в Твоей любви укутанный, а я в Твоей любви рожден. Твоей любовью я запутанный, Твоей любовью побежден. Ибо нет другого имени под небом, и нет другого царства на земле, нет другой судьбы и нет другого хлеба, другого наконечника стреле. Ой, да ибо нет другого имени под небом, и нет другого царства на земле, нет другой судьбы и нет другого хлеба, другого наконечника стреле. Я в Твоем сердце успокоенный, я в Твоем сердце исцелен. Твоим я сердцем зацелованный, и в Твоем сердце я спасен. Ой, да ибо нет другого имени под небом, и нет другого царства на земле, нет другой судьбы и нет другого хлеба, другого наконечника стреле. Ой, да ибо нет другого имени под небом, и нет другого царства на земле, нет другой судьбы и нет другого хлеба, другого наконечника стреле. Ой, да ибо нет другого имени под небом, и нет другого царства на земле, нет другой судьбы и нет другого хлеба, другого наконечника стреле. Ой, да ибо нет другого имени под небом, и нет другого царства на земле, нет другой судьбы и нет другого хлеба, другого наконечника стреле. Аллилуйя!